Здравствуйте, мои маленькие друзья! Сегодня я и мальчик по фамилии Сайкин прочитаем вам рассказ Михаила Зощенко «Показательный ребенок». Слушайте. Жил-был в Ленинграде маленький мальчик Павлик. У него была мама, и был папа, и была бабушка. И вдобавок в их квартире жила кошка под названием Бубенчик. Вот утром папа пошел на работу, мама тоже ушла, а Павлик остался с бабушкой. А бабушка была ужасно старенькой, и она любила в кресле спать. Вот папа ушел, и мама ушла. Бабушка села в кресло, а Павлик на полу стал играть со своей кошкой. Он хотел, чтобы она ходила на задних лапах, а она не хотела, и мяукала очень жалобно. Вдруг на лестнице раздался звонок. Бабушка и Павлик пошли открывать двери. Это пришел почтальон. Он принес письмо. Павлик взял письмо и сказал: «Я сам передам папе». Вот почтальон ушел. Павлик снова хотел играть со своей кошкой. И вдруг видит, кошки нигде нет. Павлик говорит бабушке: «Бабушка, вот так номер, наш Бубенчик пропал». А бабушка говорит: наверное, Бубенчик убежал на лестницу, когда мы открыли дверь почтальону. А Павлик говорит: «Нет, это, наверное, почтальон взял моего Бубенчика. Наверное, он нарочно нам дал письмо, а мою дрессированную кошечку взял себе. Это был хитрый почтальон». Бабушка засмеялась и говорит шутливо: завтра почтальон придет, мы отдадим ему это письмо, а взамен возьмем у него назад нашу кошечку. Вот бабушка села в кресло и заснула, а Павлик надел свое пальто и шапочку, взял письмо и тихонько вышел на лестницу. Лучше, думает, я сейчас отдам письмо почтальону, и лучше я сейчас возьму от него мою кошечку. Вот Павлик вышел во двор и видит, во дворе нету почтальона. Павлик вышел на улицу и пошел по улице, и видит, на улице тоже нигде нет почтальона. Вдруг какая-то одна рыжая тетка говорит: ах, поглядите все, какой маленький малыш идет один по улице. Наверное, он потерял свою маму и заблудился. Ах, позовите скорее милиционера. Вот приходит милиционер со свистком, тетка ему говорит: поглядите, какой мальчик лет 5 заблудился. Милиционер говорит: этот мальчик держит в руке письмо. Наверное, на этом письме написан адрес, где он живет. Мы прочтем этот адрес и доставим ребенка домой. Это хорошо, что он взял с собой письмо. Тетка говорит: в Америке многие родители нарочно кладут письма в карман своим детям, чтобы они не терялись. И с этими словами тетка хочет взять письмо от Павлика. Павлик ей говорит: «Что вы волнуетесь? Я знаю, где я живу». Тетка удивилась, что мальчик так смело ей сказал, и от волнения чуть в лужу не упала. А потом говорит: поглядите, какой бойкий мальчик. Пусть он сам нам тогда скажет, где он живет. Павлик отвечает: «Улица Фонтанка, 5». Милиционер поглядел на письмо и говорит: ого, это боевой ребенок. Он знает, где он живет. А тетка говорит Павлику: а как тебя зовут? И кто твой папа? Павлик говорит: «Мой папа шофер. Мама ушла в магазин. Бабушка спит в кресле, а меня зовут Павлик». Милиционер засмеялся и сказал: это боевой, показательный ребенок, он все знает. Наверное, он будет начальником милиции, когда подрастет. Тетка говорит милиционеру: проводите этого мальчика домой. А милиционер говорит Павлику: ну, маленький товарищ, пойдем домой. Павлик говорит милиционеру: «Дайте вашу руку, я вас доведу до своего дома. Вот мой красивый дом». Тут милиционер засмеялся, и рыжая тетка тоже засмеялась. А милиционер сказал:
Это исключительно боевой, показательный ребенок. Мало того, что он знает, все, он еще меня хочет до дому довести. Этот ребенок непременно будет начальником милиции. Вот милиционер дал свою руку Павлику, и они пошли домой. Только дошли они до своего дома, вдруг мама идет. Мама удивилась, что Павлик идет по улице, взяла его на руки и принесла домой. Дома она его немножко побранила. Она сказала: «Ах ты противный мальчишка, зачем ты убежал на улицу?» А Павлик сказал: Я хотела у почтальона взять моего бубенчика, а то мой бубенчик-то пропал, и, наверное, его взял почтальон. Мама сказала: «Да что за глупости? Почтальоны никогда не берут кошек. Вон твой бубенчик сидит на шкафу». А Павлик говорит: Вот так номер. Смотрите, куда прыгнула моя дрессированная кошечка. «Да...» Мама говорит: «Наверное, ты противный мальчишка, ее мучил. Вот она и забралась на шкаф». Вдруг проснулась бабушка. Бабушка не знала, что случилось, и говорит маме: «И сегодня Павлик очень тихо и хорошо себя вел, и даже меня не разбудил. Надо за это дать ему конфетку». А мама говорит: «Ему не конфетку надо дать, а в угол носом поставить. Он сегодня убежал на улицу». Бабушка говорит: «Вот так номер». Вдруг приходит папа. Папа хотел рассердиться, зачем мальчик убежал на улицу, но Павлик подал папе письмо. Папа и говорит: «Это письмо не мне, а бабушке». Вот бабушка надела очки на нос и стала читать письмо. А потом она говорит: «В городе Москве у моей младшей дочери родился еще один ребенок». А Павлик говорит: Наверное, родился боевой ребенок. И, наверное, он будет начальник милиции. Тут все засмеялись и сели обедать. На первое был суп с рисом, на второе котлеты, на третье был кисель. Кошечка-бубенчик долго глядела со своего шкафа, как Павлик кушает. Потом не вытерпела и тоже решила немножко покушать. Она прыгнула со шкафа на комод, с комода на стул, со стула на пол. И тогда Павлик дал ей немножко супу и немножко киселя. И кошка была очень довольна. Ну вот, ребятки, до новых встреч!